Отдых в Турции в мае. Одни говорят, это идеальное время, чтобы насладиться страной без толп туристов и изнуряющей жары. Другие пугают холодной водой в море, непредсказуемыми дождями и, что уж тут скрывать, тревожными новостями. Так стоит ли паковать чемоданы прямо сейчас или лучше подождать до июня? Сегодня мы разберем все по полочкам. Какая погода на самом деле в Анталии и на Эгейском побережье, можно ли купаться и самое главное, насколько безопасно ехать отдыхать в Турцию прямо сейчас. Досмотрите до конца, я расскажу об одной важной особенности мая, о которой молчат туроператоры. Главная особенность мая – это контраст. Днем вы можете обгореть за 20 минут, а вечером искать в чемодане толстовку. В начале мая в Анталии воздух прогревается до 23-25 градусов. К концу месяца это уже стабильный плюс 28. Но помните про коварный турецкий ветерок. А вот Эгейское побережье, Бодрум, Мармарис просыпается позже. Там в начале мая может быть ветрено и прохладно. Если вы едете в Стамбул, там в мае идеальная весна, около плюс 20. Мой совет как местного жителя – всегда берите с собой слои. Майская Турция – это когда утром ты в ветровке, в обед в купальнике, а вечером снова в ветровке. А теперь важный момент. Я подготовила для вас мини-чек-лист. Что положить в чемодан, чтобы не замерзнуть вечером и не сгореть днем. Вывожу на экран, делайте скриншот, он вам точно пригодится при сборах. Кстати, если я что-то забыла, напишите в комментариях, что вы всегда берете с собой в Турцию. Итак, главный вопрос. Можно ли купаться? Море в мае – это тема для жарких споров. В начале месяца вода в Средиземном море около плюс 19, плюс 20 градусов. Для тех, кто привык к парному молоку августа, это будет настоящий шок. Это бодрящая вода, в которую нужно заходить решительно. В середине мая вода прогревается до плюс 21-22 градусов. Для детей это может быть прохладно, поэтому если вы едете с семьей, обязательно ищите отели с подогреваемыми бассейнами. В мае это будет ваше спасение. Но есть и плюс. Вода в мае кристально чистая. Это лучшее время для красивых фото и дайвинга. И еще мой совет. Если летите в начале мая, выбирайте Аланию. Там всегда на пару градусов теплее. А вы бы решились зайти в воду в плюс 20 градусов? Напишите в комментариях, в каком месяце вы обычно отдыхаете в Турции. А теперь давайте про цифры. Турция в мае все еще дешевле, чем в высокий сезон, но инфляция вносит свои коррективы. В мае цены на отели на 20-30% ниже, чем в июле. Это отличный шанс пожить в люксе по цене среднего отеля. В мае в самом разгаре сезон клубники и мушмулы. На рынках цены радуют, а вот в сетевых магазинах, таких как Migros или Bim, цены за последний год подросли. Что касается одежды, в LC Waikiki и других брендах как раз происходит смена коллекций. Если вы планировали обновить гардероб, май – это идеальный месяц. Нет очередей в примерочной и все размеры еще в наличии. Актуальные цены из супермаркетов и магазинов одежды вы можете посмотреть у меня на канале. Раз уж мы заговорили о покупках и ценах, давайте разберем важный момент, на котором многие прогорают по незнанию. Таможенные правила Турции в 2026 году стали строже, и чтобы ваш отдых не начался со штрафа, запомните эти цифры. Во-первых, наличные. Ввозить в Турцию можно сколько угодно денег, но есть один нюанс. Если у вас с собой сумма свыше 10 тысяч евро или эквивалент в другой валюте, ее нужно обязательно задекларировать. Если вы этого не сделаете и деньги найдут при случайной проверке, их могут конфисковать до выяснения обстоятельств. Так что если едете на широкую ногу, выбирайте красный коридор. Во-вторых, вы можете ввести в страну новые товары, такие как одежда, техника, парфюм, на сумму до 430 евро на человека. Важный лайфхак. Если вы купили новенький iPhone или брендовую сумку и везете их в заводской упаковке, а сумма выше 430 евро, приготовьтесь заплатить пошлину. Для иностранных туристов она составляет около 20%. Хотите провести без проблем? Тогда снимайте бирки и коробки. Вещь должна выглядеть как личная. И третье правило касается еды. Многие везут с собой колбасу или сыр для перекуса. Забудьте об этом. В 2026 году ввоз мясной и молочной продукции в Турцию строго запрещен. Таможенники часто закрывают на это глаза, если это один бутерброд. Но если у вас полчемодана сосисок и мяса, их просто выкинут в урну. Снова выведу для вас короткую шпаргалку на экран. Сделайте скриншот, чтобы не спорить с таможенником, если что-то пойдет не так. Напишите, знали ли вы про этот запрет на ввоз обычной колбасы и возили ли вы когда-нибудь запрещенку в чемодане, или вы законопослушный турист.
Как видите, цены в 2026 году все еще позволяют отдохнуть с комфортом. Но я знаю, о чем вы сейчас думаете. Глядя на эти ценники и листая ленту новостей, вы задаетесь вопросом, а безопасно ли вообще сейчас лететь в Турцию? Давайте без паники обсудим то, о чем многие боятся спросить вслух, но заваливают меня сообщениями в личку. Безопасно ли сейчас в Турции? В сети гуляют тысячи тревожных постов, и я вижу, как некоторые буквально в панике сдают билеты. Давайте выдохнем и посмотрим на реальные факты на сегодняшний момент. Несмотря на сложную ситуацию на Ближнем Востоке, Турция остается одной из самых стабильных и защищенных стран региона. Важный географический ликбез. Ваши любимые курорты Анталия, Кемер, Алания находятся в 1500 километров от зон напряженности. Здесь абсолютно спокойная жизнь, другой ритм и максимальный фокус на безопасности гостей. Почему же цены не взлетели? Стоимость туров на май почти не изменилась, а на некоторые топовые отели даже упала. Все просто. Ательеры сейчас бьются за каждого туриста. Они понимают, что новости пугают людей, поэтому держат цены на минимуме и заваливают бонусами. Для вас это шанс отдохнуть в люксе по цене стандарта, если вы готовы отбросить лишнюю тревогу. Что же происходит внутри страны? Аэропорты работают как швейцарские часы, меры безопасности усилены, но это делается деликатно. Вы просто видите чуть больше вежливых патрулей на набережных. Турция ждет рекордный сезон, и власти делают все, чтобы имидж безопасной страны не пострадал. Запоминайте мои личные рекомендации. Во-первых, если боитесь, выбирайте Эгейское побережье. Если вам психологически спокойнее быть как можно дальше от восточных границ, Бодрум, Мармарис и Фетхие – ваш выбор. Это самый европейский и удаленный край Турции, но учтите, что море там заметно прохладнее. А еще бронируйте отели и билеты только с опцией гибкого возврата. Это ваш страховой полис для душевного спокойствия. Если ситуация вдруг изменится, вы просто нажмете кнопку в приложении и сохраните свои деньги. А главное помните, Турция – это страна, которая умеет справляться с любыми штормами. И май здесь по-прежнему пахнет цветами и морем, а не проблемами. Напишите, пугает ли вас текущая обстановка или вы уже пакуете чемоданы. Теперь, когда мы разобрались и с ценами, и с безопасностью, пришло время ответить на главный вопрос – стоит ли оно того? Чтобы у вас сложилась окончательная картинка и вы точно поняли, ваш это формат или все-таки нет, давайте пропустим все сказанное через фильтр «за» и «против». Я собрала все плюсы и минусы майского отдыха в один честный список, чтобы вы могли принять взвешенное решение. Давайте сначала о хорошем. Первое и самое очевидное – это природа. Если вы приедете в августе, вы увидите выжженную солнцем землю и пыльные пальмы. Но майская Турция – это настоящий ботанический сад. В это время цветет буквально все, от роз в городских парках до диких орхидей в горах. Кемер в мае выглядит как джунгли, горы максимально зеленые, воздух прозрачный, а небо еще не затянуто дымкой от жары. Это лучшее время для тех, кто ценит визуальное наслаждение выше, чем возможность пролежать 10 часов на шезлонге. Второй огромный плюс – это королевский сервис за разумные деньги. В разгар сезона в июле или августе персонал отелей работает на пределе возможностей. Они часто уже измучены, а очереди в ресторанах огромные. За свободный столик нужно буквально сражаться. В мае все иначе. Сезон только начинается, команда отеля полна сил и энтузиазма. Вы для них один из первых долгожданных гостей. Вам уделят больше внимания, официант запомнит ваш любимый кофе с первого раза, а уборка в номере будет идеальной. Вы получаете сервис уровня VIP, просто потому, что в отеле еще нет стопроцентной загрузки. И все это по цене, которая на 30, а иногда даже и на 50% ниже пиковых летних месяцев. Третий плюс – это экскурсии. Если вы планируете посетить Каппадокию, Эфес или подняться на гору Тахталы, май – ваш идеальный союзник. Летом на таких экскурсиях вы будете думать только о том, где найти тень и воду. Температура камней в античных городах достигает плюс 50 градусов. В мае же вы гуляете в комфортных плюс 22.
Вы можете часами рассматривать детали, делать снимки без толп людей на заднем плане и действительно почувствовать историю места, а не просто пытаться выжить под палящим солнцем. Для активных туристов май – это золотое время. А теперь перейдем к минусам, и первый из них – нестабильность. Май в Турции – это лотерея. Утром может светить яркое солнце, а через час набегут тучи и начнется ливень. Обычно дожди очень короткие, но могут нарушить ваши планы на экскурсии или поход на пляж. Вечера в мае все еще прохладные. Как только солнце заходит, температура падает до плюс 17 градусов. Если вы выйдете на ужин в одном сарафане, вы замерзнете, поэтому ваш чемодан будет в 2 раза тяжелее. Вам нужны и купальники, и ветровки. Давайте будем честными, море в мае для смелых. Если вы рассчитываете на воду, из которой не хочется выходить часами, то май вас разочарует. Вода прогревается медленнее, чем воздух. В начале месяца это плюс 18, плюс 19, к концу около плюс 22. Это освежает, но не расслабляет. Второй нюанс – инфраструктура отелей. Некоторые бюджетные пятерки экономят и включают полную анимацию или открывают все бары и аквапарки только с середины мая или даже с 1 июня. Обязательно пишите в отель перед бронированием и уточняйте, будет ли работать детская концепция и подогрев бассейнов. Без подогреваемого бассейна в мае с детьми может быть очень сложно. И еще один момент, который для кого-то станет плюсом, а для кого-то минусом. Майская Турция – это время европейских пенсионеров и семей с грудными детьми. Здесь очень тихо. Если вы ищете безумных тусовок до утра, пенных вечеринок и громкой музыки на каждом шагу, в мае вы можете этого не найти. Отели живут в более размеренном ритме. Это время для релакса, чтения книг и долгих прогулок. Если вы бежите от шума мегаполиса, вам понравится. Но если же вы жаждете драйва, выбирайте отели в центре городов, например, в Алании или в Бодруме, где городская жизнь не зависит от сезона. Так стоит ли ехать? Если ваша цель круглосуточное купание и жара, подождите до июня. Но если вы хотите увидеть настоящую, зеленую, спокойную Турцию, насладиться сервисом и сэкономить бюджет, май – это лучшее время. Куда бы вы ни поехали в мае, от Стамбула до Алании, вы увидите Турцию во всей красе. Это время, когда природа еще не устала от туристов и жары. Лично мой совет, если хотите самых ярких красок, выбирайте Кемер или Фетхие. А если хотите ароматов и цветов, вам в Аланию или в Бодрум. Оставайтесь на связи, впереди еще много интересного про Турцию.